Всем здравствуйте. Видео сегодня опять же про трен. Великий могучий трен. Да? Так, во-первых, фармакологию никому не рекомендую. Неокрепшим умам тоже не рекомендую принимать. Проблемы со здоровьем у кого тоже не рекомендую принимать. Все через врача, через анализы. А так погнали. Трен. Самый мощный наш препарат, наверное, любимый. Его все используют на подготовке, куда-то там на соревновании по бодибилдингу, по пауэрлифтингу, куда угодно. Вот. Их проблема такая кашель. Да? Кто-то, у кого-то его нет вообще, кто-то с каждым уколом кашляет, заколебывает, у кого-то кто-то привыкает и кашля нет. То есть, почему у нас возникает этот кашель? Мы делаем внутримышечный укол. Вот. Если трен попадает в крупный сосуд, он моментально попадает в кровь и происходит мгновенный выброс липоксигенезы, вот, которая производит бронхиальный спазм. Из-за этого мы кашляем. Вот. То есть попали в сосуд большой и погнало. То есть как делаю я? Я ставил в ногу, кашляю, в задницу вообще труба. И сдохнешь, думаешь, блин, от этого кашля, он еще долгий бывает. Куда я только не ставил этот вот, куда в средние дельты ставил, куда я только я не ставил. Вот. Но есть такая фишка, я не знаю, может он просто, я перестал от него кашлять, может я организм мой привык, может я нашел место, где я от него не кашляю, и как я это делаю, да. Это я еще раз говорю, я не медик, я просто говорю, что на мне работает, и не каждому это подойдет. Я советуюсь с вами, своим опытом, что я делаю, как мне легче, как подходит, и вам это все рассказываю, да. Советуюсь и рассказываю. У кого как было, пишите в комментах, пообсуждаем, и отвечаю всем, ну, стараюсь всем ответить. Вот, то есть, что делаю я? Набираю шприц, все понятно, все туда-сюда. Я ставлю в переднюю дельту, вот сюда, в переднюю дельту ставлю. Я набираю сначала куб трена от стат. И туда же пропионат вместе в один шприц. Заряжаю, ну, смазываю ваткой, все это понятно, все там иголку, место укола и набираю в рот воды. Я ее не глотаю, я пока прокалываю себе дельту, я воду эту не глотаю. То есть она у меня во рту. Я протыкаю и потихонечку ввожу. Сначала заходит пропионат и трен потом за пропионатом. Я так не кашляю. Я еще ни разу не кашлял. То есть вот такой выход я нашел. Я не знаю, как бы кому может подойдет. Кто так делает уже, может, кто так сделал, кому не подошло. Мне подошло. Наливаешь в рот воды. И вот если я на один трен в шприц без пропионата кашлять буду даже с водой. Но когда я набираю трен с пропионатом вместе, сначала трен, потом пропионат, чтобы пропионат входил в начале в мышцу. Вот. И с водой во рту. Ввел, иглу вытащил, проглотил. Ну вот, так вот я уже не кашляю. Сколько времени. Так что кому подошло, кому нет, ставьте лайки, пишите коммент, разберемся. Всем удачи, здоровья, хорошего кача, качественной фармы. Любите родителей, уважайте детей.